Мистер Боб, и сегодня я расскажу, как сделать топор. Многие задают вопрос, как сделать топор в Don't Start и костер. Я вам сегодня это покажу. Игра была чуть-чуть лагает. Ну что, подождем. Сейчас прогружается мир. Сейчас мы поиграем. Я вам покажу, как топор и как костер делается. Первое, чтобы сделать топорик, нам надо собрать камушки. Вот он лежит. Собираем. Нам собрать два веточки. Что мне нужно? Топорик, видите? Идем. Чтобы сделать костер, нам надо собрать 3 травы. Дерево. Тоже дошли. И вот у нас есть костер. Костер нужен, чтобы выжить, иначе, чтобы ты не замерз, чтобы тебя не убили зомби. Ну все, спасибо за просмотр, с вами был Боб, подписывайтесь, ставьте лайк.